Hola a todos. A continuación les voy a compartir el video de una charla que me invitaron a brindar dentro del foro UTRA, un foro que se desarrolló hace apenas unas semanas en la región de los Urales, en la Federación Rusa. Ese foro estaba dirigido a jóvenes de aquellas regiones y bueno, en esa charla hablé sobre la defensa de la verdad histórica, del patriotismo y de otros valores con los cuales hoy Rusia se identifica y traté de trazar algunos paralelismos entre aquellas sociedades en las cuales se incentivan desde el Estado estos valores, como el patriotismo, repito, la verdad histórica, etc., y aquellos otros países en los cuales también por razones políticas habitualmente se deja de lado o se le quita justamente a la sociedad la importancia que tienen estos principios justamente en el desarrollo de un país y en la defensa de su soberanía. Espero que les resulte interesante. En una parte cerca del final hay unos pequeños problemas técnicos de conexión, espero que lo sepan comprender, pero que a pesar de eso les resulte interesante. Muchísimas gracias. Hablarles un poco acerca de cómo muchos de nosotros vemos a Rusia, los valores que representa Rusia y qué pasa en nuestros países, en Latinoamérica, en Argentina en particular, cuando esos valores no existen o se los ha dejado de lado. Да, значит, я решил поговорить действительно о, как воспринимается Россия, о ценностях, которые защищает Россия, предоставить взгляд из Латинской Америки по этим вопросам, потому что эти ценности, к сожалению, вот в Латинской Америке не всегда присутствуют. Los valores de los que quiero hablar o de los elementos que considero muy importantes en la sociedad rusa son la memoria, la verdad histórica, la identidad y el patriotismo. Да, и в России этими ценностями, как я вижу, является, в первую очередь, память, умение помнить важные вещи, великая история, patriotismo. Y justamente relacionado con esto, cabe recordar que ayer fue una fecha muy importante en la memoria del pueblo ruso y de toda la humanidad, que es justamente el Día de la Memoria y el Duelo. Y con esto vamos a empezar, dada la importancia que tiene para el pueblo ruso mantener viva la memoria. Да, и говоря об умении россиян хранить память, да упомянуть, что буквально накануне была памятная дата, 22 июня, день начала Великой Отечественной войны. Здесь в России, конечно, в мире эту дату помнят. Justamente ayer tenía la oportunidad de ver a través de la televisión cómo en toda Rusia, en muchísimas ciudades de Rusia, se conmemoraba este día y eran muchos, la gran mayoría jóvenes y niños los que se acercaban a los memoriales a encender una vela, y justamente esto es muy importante y vamos a centrarnos en la juventud justamente. Да, и я видел, находясь в Латинской Америке, смотря репортажи, что во многих городах, ну, по большому счету, во всех городах России проходили памятные мероприятия, и я видел, как много молодежи на этих мероприятиях принимало участие, вспоминая эти события тех лет. Y cómo justamente vamos a trazar un paralelismo entre la juventud de mi país y la juventud rusa. Esto, por supuesto, a grandes rasgos, sabemos que siempre hay excepciones, pero también hay idiosincrasias que más o menos nos permiten trazar una línea en lo que es una sociedad. Esto, por supuesto, vamos a hacerlo brevemente para dejar espacio a preguntas que pueda querer realizar la audiencia al final. И дополнительно хотел бы коснуться в своем выступлении темы, провести параллели между
молодежью Аргентины, молодежью России, может быть, какие-то общие черты. И именно потом, может быть, тоже поговорить вот именно об этом с вами в качестве вопроса и ответа. Primero vamos a hablar brevemente de justamente la memoria. Hay un acontecimiento que siempre para mí es conmovedor, que es ver la conmemoración del Día de la Victoria en Rusia. Да, и начать хотел бы все-таки, значит, да, с темы памяти о Великой Победе, которая в России, вот, как ценность такая присутствует, вообще это заметно, как в России помнят Великую Победу. Y por supuesto, esta memoria permite, entre otras cosas, esa comunión intergeneracional, los jóvenes, los niños de hoy, pudiendo identificarse con sus abuelos, sus bisabuelos, que lucharon en la Gran Guerra Patria y que gracias a ellos estos jóvenes hoy pueden habitar la tierra rusa. Да, и хочу отметить, что в России молодежь, практически каждый человек помнит, знает своих предков, дедов, прадедов, которые воевали в Великую Отечественную войну. Это вопрос практически как самоопределения нынешнего населения России и молодежи тоже. Los jóvenes rusos, entiendo yo, que comprenden perfectamente por qué y para qué lucharon y dieron su vida sus antepasados. И молодежь, я вижу в России, она прекрасно понимает, почему, зачем и за какие ценности воевали их предки. Paralelamente, en mi país tuvimos hace algo más de 40 años una guerra con el Reino Unido, la guerra por las Islas Malvinas. Да, и вот проводя параллели, в Аргентине есть, значит, история, теперь уже 40 лет прошло с тех событий, даже больше, это война на Мальвинских островах. Y a nuestros veteranos, cuando una vez finalizada la guerra, la cual perdimos, una vez que regresaron a la patria, una vez que regresaron a la Argentina, desde las islas que nos han robado los ingleses, fueron sometidos al olvido y a la vergüenza. Да, и хочу отметить, вот у нас такая история в Аргентине, к сожалению, есть, что люди, возвратившись с боевых действий, с той войны, столкнулись с чувством стыда, которое их окружало. Jóvenes soldados y militares que dieron la vida y lucharon por la patria, y el poder político en la Argentina los trató como si fuesen una vergüenza para el país. Ese es un paralelismo que ya es muy descriptivo en cuanto a los dos países y al tratamiento de la memoria. Да, и вот дальше, проводя параллели, вот действительно, еще раз подчеркиваю, молодые солдаты только что воевали, значит, это вот с Англией было, да, если знаете, боевые действия, велись война, и они, вернувшись, столкнулись с тем, что именно с точки зрения действующего правительства, оно, получается, как будто бы стыдилось вот, этих солдат. Esto, por supuesto, generó entre los veteranos mucho dolor, y muchos de ellos incluso se suicidaron en un número mayor a los militares, a los soldados que murieron en combate. И к чему это привело? В итоге солдаты, вернувшись, ветераны, для них это была личная боль, такое отношение к ним государства, и по статистике количество погибших количество самоубийств превысило количество жертв аргентинских погибших солдат непосредственно в ходе боевых действий. Esto contrasta fuertemente con el amor que se ve cuando niños y jóvenes rusos les llevan claveles a los veteranos que aún están entre nosotros y conmemoran también el Día de la Victoria allá en Moscú y en todas las ciudades de Rusia. И вот теперь снова сравнивает он с тем, что в России, как молодежь чествует ветеранов, какие мероприятия проводятся в День Победы. И это огромная разница по сравнению с тем, что вот в Аргентине с их ветеранами их войны.
Otro hecho histórico que creo que es interesante destacar de la historia argentina es cuando en dos oportunidades el Reino Unido intentó invadir al país y nosotros los expulsamos y los vencimos. Есть еще один факт из истории Аргентины. Это когда англичане вторгались в Аргентину, и аргентинцы смогли дать отпор. Это часть их истории тоже, это другие даты. Esto sucedió en 1806 y en el año 1807. Речь идет о событиях 1806 и 1807 годов. Esta situación, cuando uno de los ejércitos más poderosos del mundo, por aquel entonces el del Reino Unido, quiso apoderarse de la Argentina, que aún no era independiente, todavía éramos parte del Imperio Español. Речь идет о том, что в тот момент Аргентина еще не была независимой страной, она была под властью Испании, и Англия, соответственно, планировала взять под свой контроль эти территории, Аргентину. Y en ese momento las milicias populares de Buenos Aires y el pueblo de Buenos Aires se unieron en la lucha y derrotaron en esas dos oportunidades al ejército británico. Да, и, соответственно, вот буквально люди, собравшись, они выступали уже как ополчение из Буэнос-Айреса, обычные люди, и вот они собрались, объединились и дали отпор британцам. Mientras ustedes conmemoran el Día de la Unidad Popular, el 4 de noviembre, esa gesta heroica del pueblo ruso, del pueblo de Moscú, encabezados por Minin y Пожарский. И параллель с Россией, вот смотрите, вот у нас есть дата 4 ноября, День народного единства, значит, здесь в России вспоминают события 17 века, Минина и Пожарского. En mi país, en la Argentina, no hay ninguna fecha en la cual se conmemore la victoria sobre los ingleses, un hecho heroico y que justamente el tratamiento político en mi país parecería ocultar esos hechos históricos que deberían enorgullecernos. И вот тоже смотрите, какая параллель. В Аргентине, к сожалению, вот те события, которые я вижу, на месте проводит параллель вот с событиями в России, что объединился народ и отдал отпор иностранному, так сказать, агрессору. В Аргентине нет никакой такой даты, аналогичной российской дате народного единства. Не вспоминается вот так это, как в России 4 ноября. Вот, к сожалению, так. En este momento me detengo para resaltar que todo esto no es casual y yo creo que, por supuesto, a un pueblo que no se siente orgulloso o que no tiene una historia de la cual enorgullecerse, por supuesto que va a ser un pueblo mucho más fácil de dominar por potencias extranjeras. И я хочу отметить, что вот этой ситуации, когда целый народ лишают каких-то вот моментов, за которые можно гордиться, фактов истории, за которые хочется испытывать гордость, вот когда лишают народ вот такой памяти, то общество становится слабым. Sería, por supuesto, este contraste entre Rusia, que desde el Santo Príncipe Alexander Nevsky, pasando por Minin y Пожарский, la Gran Guerra Patria y tantos acontecimientos, la expulsión de Napoleón de tierra rusa, por supuesto que todo este bagaje de historia heroica hace que justamente el pueblo ruso hoy sea un pueblo orgulloso y un pueblo que sabe que tiene en sus manos la soberanía de su patria. Да. И на контрасте снова вновь отмечаю, как в России, российская история, как она изучается, как ее знают граждане России. Это героическая история, начиная с Александра Невского. Все этапы истории, и Минин и Пожарский, и вторжение Наполеона, и войны 20 века. Это героическая история, за которую можно гордиться.
Entonces, al pueblo argentino, como una decisión política, porque esto por supuesto pasa por decisiones políticas, por propaganda, por la acción de las ONGs, hace ya muchas décadas se lo ha puesto en una situación de no tener un orgullo nacional. А вот в Аргентине это, в общем-то, связано с определенными решениями властей. Уже это десятилетия происходит с влиянием, в том числе, некоммерческих организаций определенных, что, по большому счету, население лишили поводов для гордости своей историей. Y acá es cuando vemos la importancia de la verdad histórica. Cuando se intenta tergiversar la historia, cuando se intenta reescribirla con mentiras, justamente esto se hace para hacer que nos avergoncemos de nuestra historia y justamente con mentiras. Да, значит, и здесь речь тоже идет о том, что история перевирается, переписывается, и, в общем-то, подаются ложные факты из истории подаются, и вот именно это является причиной того, что мы имеем сейчас. En el caso de la Federación Rusa, por supuesto que el elemento más grosero, diría yo, que intentan desde Europa, por ejemplo, de tergiversación de la historia, es justamente lo que señala habitualmente el presidente Putin con el hecho de intentar poner en un igual nivel a la agresión de la Alemania nazi con la defensa heroica de la Unión Soviética en la Gran Guerra Patria. Otra vez el inicio de la frase. Sí, que en esto de tergiversar, de reescribir la verdad histórica, el ejemplo en cuanto a esto hecho en contra de Rusia es lo que denuncia siempre el presidente Putin cuando se intenta equiparar a la Alemania nazi con la Unión Soviética. Что сейчас, я так понял, на Западе проводят параллели, что как будто бы вот президент Путин, это как вот нацистская Германия тогда, ну, то есть вот так подается события сегодняшние, так перевираются. Por supuesto que este hecho es intentar manchar el heroísmo y la memoria de los veteranos y los héroes con justamente estas mentiras de la propaganda occidental. Значит, и это не что иное, как попытка однозначно запятнать историю, запятнать ветеранов, запятнать историю России со стороны недоброжелателей. En el caso argentino también sufrimos este reescribir la historia y en mi país en particular esto tuvo que ver con la última dictadura militar. Ну да, вот в Аргентине тоже вот эта проблема, как подается история, это связано с военным правительством, губерна милитар? Sí. Да, с эпохой военного правительства. Porque la dictadura militar que tuvimos, la última en la Argentina, por supuesto que fue una dictadura sangrienta y que respondía no a los intereses nacionales, sino a los intereses justamente de los Estados Unidos. Да, и это период военной диктатуры, власти не преследовали цель защиты интересов населения, они защищали интересы Соединенных Штатов. Y el primer gobierno democrático posterior a la dictadura, gobierno de Raúl Alfonsín, en lugar de generar un nuevo ejército patriota. И после диктатуры правительства, которое пришло к власти, демократическое, вместо того, чтобы начать новую политику, формировать новую армию, lo que hizo fue justamente destruir la idea de un ejército argentino y sucesivos gobiernos se dedicaron a debilitar militarmente a la Argentina, teniendo hoy unas fuerzas armadas que están totalmente indefensas y desarmadas ante cualquier tipo de agresión externa. И
на сегодняшний день вот правительство и то, пришедшее к власти после диктатуры, и следующее, постепенно ослабляли армию, и сейчас у нас армия одна из самых, наверное, незащищенных и неспособных защищать страну. Esto por supuesto que también mina, destruye la idea de patriotismo, ya que indudablemente la idea de un ejército como defensor de la patria está ligado indiscutiblemente a la idea de patriotismo. Да, и это непосредственным образом влияет, вот слабая армия, это влияет и на патриотизм в обществе, потому что общество и страна со слабой армией, тут патриотизм, соответственно, тоже будет слабый, чувство патриотизма слабое будет. Esto, por supuesto, que fueron grandes responsables, movimientos políticos progresistas que parecen no entender que la solución no era destruir, como dije antes, al ejército, sino generar un ejército con patriotismo y amor justamente por el país. Ну, это целиком и полностью ответственность лежит вот на прогрессистских, так называемых, правительствах, что вот армия страны вот в таком состоянии слабом. Ya que, como vemos a lo largo de la historia, en algún momento, por supuesto, ya van a venir las potencias extranjeras por las riquezas naturales que tiene mi país, y en ese momento, sin un ejército, por supuesto que la posibilidad de defender nuestros intereses van a estar muy debilitadas. Значит, и в современных условиях хочу отметить, что Аргентина – это страна с богатыми природными ресурсами. Естественно, есть внешние игроки, которые желали бы получить эти ресурсы. И страна должна быть сильной армией, чтобы уметь защитить свои интересы в этом контексте. Es interesante ver que estas políticas no solo se instrumentan desde la política, sino también desde las organizaciones no gubernamentales. И здесь еще ответственность не только на политиках, но и на неправительственных организациях, которые некоторые действуют в Аргентине. Y por supuesto que ahí es interesante ver otro paralelismo, cómo es el manejo, o por lo menos cómo se controla la actividad de las organizaciones no gubernamentales en Rusia, y cómo en Argentina no hay prácticamente ningún tipo de control. И я провожу параллели, сравниваю, как в России правительство, власти регулируют и контролируют некоммерческие организации, и сравниваю с моей страной, где практически никакого контроля над некоммерческими организациями нет. Y estas organizaciones no gubernamentales, como bien sabemos, en su inmensa mayoría, las que tienen actividad política, son financiadas desde Washington o, por ejemplo, desde la organización de George Soros, que también todos sabemos quién es esta persona. У нас в стране большинство некоммерческих организаций, у которых есть политическая деятельность, большинство финансируется из Вашингтона напрямую, либо, как известный всем, фонд Сороса. Por último, y para ya ir cerrando, el último tema que quería desgranar rápidamente junto a ustedes y a Vitali es el de la identidad y el patriotismo. Да, и напоследок, в конце выступления, хочу затронуть тему идентификации, самоидентификации нации и темы патриотизма. El patriotismo, por supuesto, y la identidad están ligadas entre sí. La identidad tiene que ver con el sentido de pertenencia y de identificación con el país y con las tradiciones de ese país. Да, я понимаю, что под словом самоидентификация – это чувство принадлежности, личной принадлежности к стране, именно понимать себя как частью страны. Y desgraciadamente en mi país, por supuesto que hay grandes excepciones, pero en líneas generales, como decía antes, trazando un bosquejo en líneas generales de la juventud rusa, la juventud argentina. Да, и вот снова тоже параллель с молодежью России и Аргентины снова буду проводить, как вот эта тема патриотизма реализуется. La juventud argentina se encuentra
sin rumbo, sin un horizonte claro, sin amor por el conocimiento y realmente en una situación en la cual carece de símbolos que nos puedan generar orgullo nacional. Да, в Аргентине, к сожалению, молодежь, как мне представляется, она не видит направления развития, инициативы какой-то, не видит ясных горизонтов. Como ejemplo, desgraciadamente, de esto, podemos señalar un hecho político reciente que es la elección del actual presidente de mi país, Javier Milei, quien fue en un inmenso número apoyado por el voto de los jóvenes de Argentina. И хочу здесь затронуть тему, что вот как к власти пришел сейчас у нас новый президент Милей, он пришел в том числе благодаря голосованию, много молодежи за него проголосовало. Y debo decir con vergüenza que el presidente Milei, por supuesto que es alguien que justamente nos avergüenza insultando a mandatarios de otros países, descalificando a otros mandatarios y llevando adelante una conducta que realmente no condice con la de un representante de primer nivel de un país. И я отношусь к личным отношениям, что это стыдно, когда вот за действия некоторого нового президента, иногда есть факты, что там в том числе оскорбляют других президентов других стран. В общем, я лично испытываю стыд за такую ситуацию. Это недостойно президента страны так себя вести. Perdón. Por otro lado, justamente se ve claramente, y tuve oportunidad justamente de estar en Rusia durante las últimas elecciones presidenciales, y justamente es un panorama absolutamente distinto el que yo pude vivir allá. Por supuesto que estas diferencias, estas divergencias en cuanto a los jóvenes. Да, и, конечно, я вижу огромную разницу с российской молодежью. Вот как сейчас были президентские выборы, как была активность российской молодежи. Это совсем другое. Por supuesto que tiene que ver, como acá para mal son las políticas, en Rusia para bien también son las políticas. Otra vez. Sí, estas diferencias que en Argentina son malas y dictadas desde la política, las buenas influencias en Rusia también son llevadas adelante por la política. Да, и что и в Аргентине плохое влияние, значит, это тоже это политика, и параллельно в России, наоборот, политика, она делает что-то хорошее. Recuerdo en la gala de los premios de la Общество знания en Bedenja, como un mensaje grabado del presidente Putin ponía de relieve la importancia del conocimiento para la juventud y la sociedad rusa. Да, и я вспоминаю, какое значение и какие придается через общество знания, как президент, значит, обращался к молодежи, продвигая тему и идею важности знания. Это было выступление на одном из мероприятий общества знания. De hecho, también en esa premiación pude ver cómo eran nominados niños en una categoría infantil y realmente emocionaba ver la capacidad y cómo se incentiva el amor por el conocimiento y esto para el crecimiento de Rusia. Да. И я видел, как это было вручение премии детям, молодым людям, и это знак того, как поддерживаются в России дети и молодежь в их стремлении к знаниям. Y desgraciadamente en Argentina, repito, el presidente insulta y hace el ridículo y los jóvenes sienten que eso es gracioso y es divertido. Значит, а вот у нас президент, вот он с вот таким вот поведением недостойным,
ну, в общем, это видит молодежь, otra vez, los jóvenes. Sí, los jóvenes o muchos jóvenes celebran como una gracia, como algo divertido lo que hace Milei cuando insulta y cuando hace todas estas cosas. Ну, то есть молодежь воспринимает, ой, ну что-то так прикольно, что вот он так себя ведет. Есть часть молодежи, которая так это все воспринимает. Y para cerrar ya con esto, recordar como un ejemplo, creo yo, de esta juventud rusa que sigue continuando esta hermosa y valiosa herencia y tradiciones de su pueblo. А в России все-таки, да, что вот как вот молодежь, она следует традициям предков. То есть эти примеры. Como ejemplo quiero recordar a Daria Dugina, justamente, como un exponente de esta juventud que sigue estas tradiciones de Rusia. Дугина, да? Дугина? Daria Dugina. И я вот хочу привести пример. Вот, помните, да, Дарья Дугина, которая как раз была ярким представителем, достаточно молодая девушка. Y para cerrar, justamente estoy convencido que para mí y para muchos occidentales, muchísimos, Rusia es la reserva moral de la humanidad y de los valores tradicionales. И хочу еще вот, может, в завершении сказать, как еще есть вот восприятие такое на Западе, оно имеется, что многими на Западе Россия воспринимается как такой заповедник все-таки морали, такой настоящей морали, вот, который еще в мире сохранился. Y a pesar de lo que dice la propaganda occidental contra la que luchamos muchos, justamente somos muchos los que admiramos a Rusia y los que estamos al lado de Rusia en esta mayoría global. Así que Rusia no está sola. Несмотря на то, что идет агрессивная пропаганда, конечно, это все люди видят, смотрят, но хочу заверить, что все-таки Россия не одна в мире. Y por el contrario, sí, el que se está quedando solo es este occidente colectivo depravado. И, наверное, все-таки это Запад будет оставаться один, потому что по сравнению с Россией. Россия не одна, а вот Запад как раз и останется один. Коллективный Запад. Nuevamente, muchísimas gracias a todos ustedes. Еще раз большое спасибо вам за внимание. Ну что, дорогие участники, я думаю, сейчас надо переходить к вопросам. Сейчас, видимо, небольшая техническая заминка. Но у нас есть время, наверное, где-то полчаса, минут 20, на вопросы лектору. Пожалуйста, сориентируйтесь. Микрофон, пожалуйста, подходите. Я помогу с переводом. Есть кто-то сразу готовый спросить? Пожалуйста. Только представьтесь. Добрый день, меня зовут Евгений Фрунзе, город Когалым. Представляю агротехнологии. Estudiante Евгений, representa el sector de agrotecnología. У меня вопрос к лектору. Как вы считаете, насколько перспективно сейчас развитие агросектора в России и насколько сильно он важным станет в ближайшие 20 лет в виде того, что геополитика сильно меняется, население Африки растет, и то есть насколько перспективно это направление сейчас? ¿Cómo ve usted las perspectivas del sector agrícola de Rusia en el contexto de hoy, cómo el mundo cambia, en el contexto geopolítico, y cómo ve usted este problema con perspectiva de 20 años, por ejemplo, como el sector en Rusia? Yo no soy un profundo conocedor en la materia agrícola. Lo que sí puedo decir es que tengo entendido que las perspectivas son muy buenas. Я, конечно, не являюсь там большим экспертом именно в сельском хозяйстве, в этом секторе, но, конечно, я вижу, что перспективы очень большие, это видно. Sabemos que en los últimos años las cosechas, que si no me equivoco es el mayor productor a nivel mundial. Да, и если я правильно помню, что есть вот факт о том, что Россия стала на первом месте по производству
зерна, очевидно. Угу. Проблемы. Al cambio climático, las áreas tienden a multiplicarse muchísimas veces. Ну и тут надо важно учитывать, что такие еще контекст изменения климата. Так что да, это будет очень важный сектор экономики, сельского хозяйства на ближайшие десятилетия. Благодарю за ответ. Gracias. Пожалуйста. Gracias. Hola, yo soy Dinara. Я представляю направление промышленность. И такой вопрос. Вы много говорили про правительство Аргентины, особенно новое. Неужели вообще нет никакой поддержки молодежи? Quiero preguntar si verdaderamente en Argentina no hay ningún apoyo de parte del gobierno hacia la juventud. ¿Es verdad? Ningún apoyo. Es muy Lara, ¿verdad? Gracias por la pregunta. La verdad es que la situación de la educación en Argentina desde hace muchas décadas que viene empeorándose. К сожалению, я хочу отметить, что уже в последние многие годы ситуация в образовании в Аргентине постоянно ухудшается. Entonces yo creo que si la calidad de la educación empeora, ese es el mayor daño que se le hace justamente a la juventud. ¿Puede repetir porque se pierde la conexión? Он еще не ответил, он хотел сказать, что вот именно вот эта вот проблема в образовании, то, что оно ухудшается, вот это влияет на молодежь. Но дальше вот лектор хотел что-то добавить и пропал. Сейчас, секундочку. Вы можете готовить сейчас, пока далеко не уходите, я думаю, связь восстановят. Может быть, и пока еще у нас есть время на другие вопросы, пока думаете, может что-то еще спросить. Это все, видите, это прямой эфир. Сейчас в Аргентине 8 часов разница. Это все по-настоящему. С господином Ламесой вот я познакомился недавно, пока техническая пауза, я объясню. Я увидел, если вы с ним еще так вот, может, кто-то смотрел его там биографию или, по крайней мере, что вот он себя представляет. Это достаточно известный эксперт, которого приглашают на телевидение давать комментарии по текущей ситуации в мире, по истории. Вот я, допустим, лично видел его выступление, он мне присылал на боливийском телевидении, на венесуэльском телевидении. Наши информационные агентства берут его комментарии, Тартас, РИА Новости, это вот аналитик вот такого плана. Вот. И все выступления, которые я видел, когда его просят прокомментировать текущую ситуацию, это очень взвешенный подход. И действительно, вот он объясняет, как все происходит. Он, видимо, очень хорошо знает нашу страну и текущую ситуацию. И он объясняет аудитории, в чем причина, допустим, нынешнего вот конфликта, специальной военной операции. Как все это. Прямо вот он, так сказать, беспристрастно на широкую аудиторию, на телевидении объясняет. Видимо, пропал у нас собеседник. Организаторы, видимо, это там, да, с той стороны, с аргентинской проблемой, очевидно, да? Тогда еще добавлю про лектора. У него есть книга, называется «Отцовство зла». Я практически полностью ее прочитал, успел вот перед мероприятием. Она посвящена теме зарождения, становления нацизма в Европе. И вот я для себя с удовлетворением отметил, что то, что у нас проходит, слава богу, в школах и университетах, как на самом деле вот все это было в 30-е годы в Европе, в Германии, вот благодаря таким книгам авторства Ламесы, я надеюсь, что западный мир тоже будет помнить, с чего все начиналось, потому что там дается именно вот тот анализ, который вот мы-то это знаем. У нас есть фильмы про это, у нас есть и советские фильмы про это. К сожалению, западный мир забывает про эти факты. И вот господин Кристиан Ламеса написал такую книгу, которая
прямо так пошагово, как история развивалась с 30-х годов в Германии и к чему это все привело. Все, вернулись. Está en línea. Vitali, ¿me escuchás? Sí. Perdón, la conexión es mala. Terminamos por el tema de educación, empeorando la educación en Argentina y cómo influye a la juventud. Claro, y aparte de esto que es ese daño, ¿no?, que significa para la juventud una mala calidad educativa, por supuesto que no hay incentivos, como dije antes, para el generar el interés por el conocimiento y justamente el crecimiento de los jóvenes como ciudadanos para el futuro. И вот это вот то, что я уже раньше сказал, заканчивая тему про образование, вот эта ухудшившаяся ситуация и ухудшающаяся ситуация в образовании приводит к тому, что аргентинская молодежь не видит перспектив, не видит стимулов развиваться, не видит стимулов получать новые знания. Это вот то, что сейчас мы имеем в Аргентине. Спасибо за ответ. Я знаю некоторых студентов из Аргентины. Это очень хорошие, talantливые люди. Я желаю силы и удачи вашей стране. Yo mismo conozco a unos argentinos que estudian aquí, son jóvenes, talentosos, muy buenos y, claro, buenos representantes del país. Muchas gracias. Sí, tenemos una buena juventud, desgraciadamente no acompañada y apoyada por las políticas estatales. Конечно, у нас есть большая часть молодежи, у нас очень хорошая есть молодежь, но вот это вот, они не видят поддержки со стороны правительства какой-то вот, поэтому вот так. Пожалуйста. Добрый день, меня зовут Павел, Екатеринбург. Подскажите, как понять, нужно ли быть патриотом или поддерживать свою страну? Ведь в нацистской Германии большинство поддерживало ее курс. Me llamo Pavel y quiero tocar el tema, por ejemplo, cómo entender cómo ser patriota, porque, por ejemplo, comparando con la Alemania de los años 30, la mayoría apoyaba al gobierno actual de aquel entonces. ¿Cómo eso vinculado con el tema de patriotismo? ¿Cómo puede comentar? Sí, y otra cosa es el nacionalismo. ¿Estoy saliendo o...? Mira, se me perdió la conexión, pero la cuestión es el paralelo. ¿Cómo ser patriota? Porque, por ejemplo, en la Alemania de los años 30 también la población era patriota y apoyaba al gobierno. También decimos que son patriotas. Sí, me entendí, Vitali. Pero no hay que confundir patriotismo con nacionalismo chauvinista. Cuando el nacionalismo chauvinista es racista y es supremacista, eso no es patriotismo, eso es otra cosa. El patriotismo que muestra Rusia, creo yo. Я призываю не путать патриотизм и вот это вот чувство, нацистское чувство, превосходство нации, превосходство расы. Это совершенно разные вещи. El patriotismo, si se me permite, Vitali, a ver, el nacionalismo chauvinista, que es el que llevaba adelante la Alemania nazi, es supremacista, es sentirse por encima del resto de los pueblos. El patriotismo ruso... В Германии все-таки была вот эта идея превосходства германской нации над другими нациями. Это шовинистская вот эта вот идея была в обществе. En cambio, el patriotismo valora las virtudes y las características propias, en este caso del pueblo ruso, pero al mismo tiempo tiene un sentido de hermandad con otros pueblos y no es para nada supremacista. И надо провести разницу, что все-таки патриотизм, как, вот, например, в России чувство патриотизма у нации, у населения, что это чувство гордости за свою нацию, но и уважение, и гуманизм в отношении других. Y para cerrar la respuesta a este joven, al día de hoy se ve claramente, Rusia es una sociedad muy patriótica y también se puede ver claramente cómo siempre tiene una mano tendida
ante desastres naturales, ante la ayuda que necesitan países como justamente países del continente africano, Latinoamérica. Los argentinos lo vimos en primera persona con la vacuna Sputnik. Entonces, esa es la diferencia sustancial entre ambos conceptos. И все-таки российское общество – это общество, которое всегда протягивало руку помощи другим государствам, мы знаем, африканским государствам, государствам моего континента. Это все-таки нация, которая запустила спутник в космос. Это совершенно все-таки другое. Я провожу большую разницу между обществом российским и Германией 30-х годов. Спасибо. Gracias. Благодарю за ответ. Пожалуйста. Да. Здравствуйте, меня зовут Елизавета, и у меня такой вопрос. Можете посоветовать какую-либо литературу для историков? Я обучаюсь на педагогическом направлении, на учителя истории и обществознаний, и буду очень благодарна вам, если вы посоветуете что-то очень полезное прочитать. Me llamo Elisabetta, estudio en la Facultad Pedagógica, en la Universidad Pedagógica, estudio historia, ¿verdad? Historia. Y qué libros o qué fuentes podría aconsejar para mí como historiador, como especialista? Libros respecto a qué temática en particular, sobre Argentina. Имеется в виду книги по какой теме, по Аргентине или вообще что, как конкретизируете? Что бы вы посоветовали по истории России? Sobre la historia de Rusia, ¿qué podría aconsejar? Sobre la historia de Rusia en Occidente es bastante complicado porque casi todo lo que hay escrito es escrito por anglosajones. То есть на Западе, к сожалению, все, что написано по истории России, это достаточно однобоко и с определенным уклоном. Y sabemos que los anglosajones todo lo que pueden tergiversar y hablar mal de la historia de Rusia, por supuesto, lo hacen. Entonces, esta literatura no es para nada objetiva. То есть, и, конечно, вот именно эти книги по истории, которые есть на Западе, они, в общем-то, именно они перевирают историю России и подают, это не является объективной информацией как источник. Это моя точка зрения. El conocimiento que yo en particular tengo de Rusia lo he podido ir cosechando a lo largo de toda mi vida y ha sido con fuentes variadas. И то, что я, допустим, знаю о России на текущий момент, я все-таки опирался на многолетний опыт, я буквально как будто урожай собирал знаний, изучал страну, и вот только благодаря этому знаю то, что сейчас знаю. То есть, не знаю, ответил на вопрос, нет. То есть западные источники очень необъективные, а российские, как он... Хорошо, я поняла, спасибо большое. Gracias. Так, девушка сначала, потом молодой человек. У нас сколько осталось времени на вопросы? 5 минут на вопросы, да? Пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Светлана, и я бы хотела задать вам такой вопрос. Вы бы хотели переехать в Россию, вот уже все, чтобы здесь жить, полностью обосноваться, она вам нравится. Как вы вообще относитесь к нашей природе, культуре, в общем и целом, то есть всей dушой? Как ваша оценка? Me llamo Svetlana y quería preguntarle su actitud hacia Rusia y si usted quiere moverse aquí para vivir, ¿cómo ve usted nuestra naturaleza, no sé, la sociedad en general, su percepción? Gracias, es una pregunta muy interesante. Это очень хороший вопрос, спасибо. De hecho, me encantaría vivir en Rusia, solo hace falta conseguir un trabajo. Да, может быть, я хотел жить в России, тут связано с моей работой. Lo que sí puedo decir es que yo sé, conozco que los rusos son
gente muy cálida, como dijo Dmitry Medvedev, es la gente más cálida que vive en el país más frío. И все-таки русские это люди очень теплые, и это даже вот Дмитрий Медведев отмечал, что это теплые люди, живущие в холодной стране. Los latinoamericanos y los rusos tenemos muchísimo en común, sin duda mucho más que nosotros los latinoamericanos y los anglosajones, por ejemplo. Я хочу подчеркнуть, что между латиноамериканцами и русскими есть намного больше общего, чем, допустим, между жителями Латинамерики и англосаксонского мира. Nosotros amamos la familia, como los rusos, creemos mucho en la amistad, somos gente muy cálida que abrimos el corazón de par en par, como ustedes. Мы точно так же любим свою семью, ценим дружбу, мы очень открыты новым друзьям. Мы тоже, латиноамериканцы, очень теплые люди. Y por eso justamente, aparte, los rusos creen en el honor, en los valores tradicionales, tienen una gran fe en Dios, y todas esas cuestiones, esos valores nos ponen muy cerca a los latinoamericanos y a los rusos, como los hermanos. И все-таки тоже вот много общества и по ценностям, потому что вот мы разделяем точно такие же ценности, как и большинство России разделяет на сегодняшний день. Это тоже нас объединяет. Y немножко о природе, да? Un par de palabras sobre la naturaleza, si quiere, de Rusia, que la percepción, como ve. Perdón, se cortó. Sí, la naturaleza de Rusia, ¿cómo usted percibe la actitud, la percepción? ¿La naturaleza del país? Sí, sí, de nuestro país. Es deslumbrante. Yo tuve oportunidad de viajar por varias ciudades y tienen una naturaleza que sin duda es un país bendecido por Dios. Да, я, конечно, имел возможность попутешествовать по России. Это, конечно, восхитительная природа страны. Это без всяких сомнений. Y en Argentina tenemos una naturaleza hermosa y muy rica, pero lo de Rusia es deslumbrante. Конечно, и в Аргентине у нас тоже очень хорошая, красивая природа, но в России, да, он очень восхищен. Так, может быть, еще... Спасибо, мы ждем вас в России. Esperamos en Rusia. Bienvenidos. Давайте еще пару вопросов. Да. Есть, да, пару вопросов еще? Один вопрос, все последний, уже нам надо заканчивать. Здравствуйте, меня зовут Евгений, я из города Магнитогорск. Скажите, пожалуйста, как вы оцениваете разницу социального развития людей западного мира и российского мира после начала военной операции? Имя, как еще раз? Евгений. Меня Евгений, quería preguntarle cuál es la diferencia o un par de palabras sobre el desarrollo social de la gente en el contexto de la operación militar que vivimos ahora en el occidente, por ejemplo, y con comparación con Rusia. No entendí demasiado bien la pregunta, Vitali, sería cómo es la actitud de la gente aquí en Occidente hacia Rusia después de la operación militar especial. Хотел бы уточнить вопрос, хочется узнать именно отношение, как изменилось к России и россиянам в контексте вот, текущем, или в каком смысле социальное развитие? Ну, социальная составляющая внутренняя тех или иных государств. Ну, вот, допустим, по сравнению там европейских стран и России. Нет, вот я сам пытаюсь понять, социальное развитие имеется в виду, вот, что вкладывается в этот термин? Уровень, не знаю... Уровень жизни людей. El nivel de la vida, por ejemplo, la calidad de la vida de la gente ordinaria en el occidente, por ejemplo, ¿cómo ve usted en este contexto contemporáneo? Sí.
Aquí en Latinoamérica no ha habido una repercusión directa en la calidad de vida por la operación militar especial. Ну, могу сказать, что в Аргентине это никак особо не повлияла спецоперация, значит, России на какое-то качество жизни. Ну, говорю про Аргентину. Nuestros problemas tienen otras razones, tenemos grandes problemas económicos, pero por otras razones. De Europa sí puedo decir. У нас есть проблемы, но они другими обусловлены причинами. Y sobre Europa, lo que sí sé como analista internacional es que, por supuesto, las sanciones contra Rusia han repercutido muy negativamente en la economía de Europa, especialmente en el caso de Alemania, por marcar solo un ejemplo. Но как международный аналитик я, конечно, вижу, как санкции, которые наложили на Россию западные страны, как они обернулись против самих этих стран. И ярчайший пример – это, конечно, Германия. Y esto, por supuesto, muchos entendemos que era parte de la estrategia de Estados Unidos, que en cierta medida también buscaba el deterioro de Europa como competidor de Estados Unidos, con lo cual, obviamente, forzándolo a carecer de los hidrocarburos rusos a buen precio, ha generado un perjuicio tremendo a la industria europea. Значит, начало фразы было, что, конечно, я вижу о том, что это все-таки была политика США ослабить Европу как прямого конкурента. Вот и к чему это привело. И la segunda parte de la frase, por favor. Sí, que... Sobre Estados Unidos y luego, después de Estados Unidos. Que era parte de la estrategia de Estados Unidos para sacarse un competidor que también, por ejemplo, sabemos que la Unión Europea en su conjunto es el principal socio comercial de China y sabemos que, por supuesto, Estados Unidos tiene ahí una confrontación con China. Entonces, era parte de la estrategia destruir la economía europea. И надо еще помнить, что еще одна причина, по большому счету, разрушить экономику Европы, это то, что Европа еще и главный партнер Китая, и это все звенья одной цепи. Это все стратегия Соединенных Штатов Америки. Y entonces eso influye a la sociedad, supongo, ¿sí? Si la respuesta. La influencia a la sociedad, a la gente. Y la sociedad, por supuesto que en Europa se pueden ver las masivas protestas que hay contra sus gobiernos, la caída de la popularidad de Scholz, Macron, etcétera. Eso, por supuesto, marca el descontento de las sociedades. Да, и это напрямую повлияло в Европе на уровень жизни людей, на отношение к их лидерам, к Макрону, вот мы это все видим. То есть, да, это вот прямое влияние, это вот, я это вижу как международный аналитик. Ответил на вопрос? Все, спасибо. Gracias. Спасибо. Ну что, передаю слово Ивану Александровичу. Спасибо. Да, дорогие друзья, лекторы Российского общества знания всегда отвечают на вопросы, очень, на самом деле, активно общаются с молодежью. Для нас это самое главное. Любой вопрос должен найти свой ответ. И в этом плане, я считаю, надо поблагодарить двух наших спикеров, лекторов Российского общества знания. Конечно же, Кристиана, который за тысячи километров находится от нас, и Виталия Николаевича за большую работу, взаимную работу. Друзья, Кристиана мы сейчас не видим. Его можно вывести на экран? Здесь с нами. Кристиан, от заместителя генерального директора по региональному развитию Георгия Вячеславовича Будного, разрешите к вам обратиться с предложением. Cristian, de parte del vicedirector de la Sociedad Znания, quería dirigirme a usted con una propuesta. Во-первых, мы благодарим за активную работу по развитию просветительской деятельности на международной арене и приглашаем вас стать амбассадором Российского общества знания в Аргентинской Республике. Le agradeceremos muchísimo el trabajo activo sobre el desarrollo del conocimiento de esta actividad y le invitamos, le proponemos ser un embajador de la Sociedad Znania en la República de Argentina.
Bueno, debo decir que me siento muy halagado, orgulloso y emocionado por la propuesta y por supuesto que mi respuesta es afirmativa. Я, конечно, хочу сказать, что я с большой честью, для меня большая честь услышать такое предложение, я удивлен. И, да, это еще раз большая честь. Спасибо большое за приглашение. Да, спасибо огромное. Мы знаем, что вы у нас будете выступать еще 1 июля на одном из форумов, тоже в городе Екатеринбурге. Обязательно ждем вас. Уверен, что некоторые студенты, особенно из республики, из Донецкой Народной Республики, которые сейчас в составе Российской Федерации, будут присутствовать на вашей лекции. Le esperamos a usted en otro evento que será el 1 de julio y también usted podrá ver participantes, estudiantes también de nuestras nuevas regiones de Donetsk, de Lugansk, que ahora son parte de Rusia. Entonces los jóvenes de aquellas regiones van a participar en el evento el 1 de julio. Поэтому все только начинается. Спасибо вам еще раз огромное. Todavía todo está esperando, todo. Entonces, muchas gracias por todo. Sí. Огромное спасибо вам. Спасибо. И разрешите еще поблагодарить Виталия Николаевича Пирогова, третьего секретаря представительства МИД России в городе Екатеринбурге, за упорную и эффективную работу по продвижению идей и поддержке международных просветительских проектов Российского общества знания. Виталий Николаевич, от души. Спасибо большое. Тоже для меня, конечно, очень большая честь. Спасибо большое. Спасибо, друзья. Спасибо, Кристиан. А мы ждем вас на большой программе Российского общества знания. Среди выступающих завтра будет Стас Старовойтов, Алексей Ягудин и многие-многие другие. Поэтому смотрите за программой. Ссылка есть у ваших волонтеров. Ждем вас на наших лекториях. Всего доброго.